Ассаляму алейкум! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня на ужин приготовим суп с перловкой. Этот суп приготовится легко и просто, при этом очень вкусно получается. Про закрытый казан наливаем масло 60 мл. Дальше добавим любое мясо 200 граммов, у меня говядина. Обжарим до золотистого цвета, Сверху добавим один мелко нарезанный лук. И тоже хорошо обжариваем до золотистого цвета. Дальше добавим морковь, нарезанную мелкими кубиками, и один мелко нарезанный болгарский перец. Добавим картошку, две штуки, нарезанные средними кубиками. И по желанию два зубчика чеснока мелко нарезаем. Теперь все это хорошо обжарим 3-4 минуты. Дальше добавим измельченные помидоры 150 миллилитров и пол-столовой ложки томатной пасты. Добавим соль по вкусу и приправу по вашему желанию. У меня зира, перец, базилик, кориандр и петрушка. Добавим лавровый лист и заливаем кипятком примерно 1,5-2 литра. Добавим перловку 100-150 граммов. Если любите жидкую, то добавьте 100 граммов. Я добавила 150. Теперь хорошо перемещаем и ждем закипания. Как только закипит, варим на медленном огне 45-50 минут. Спустя 45 минут суп готов, как видите. У меня суп густой получился, потому что я добавила полный стакан перловки. А вы можете добавить перловку больше или меньше по своему желанию. Вот, дорогие зрители, очень сытный, вкусный суп с перловкой готов. Надеюсь, вам понравится этот рецепт. Я только начала озвучивать свои видеорецепты на русском. Если вам больше удобно, дайте об этом узнать в комментариях. Так я продолжу озвучивать на русском. А если вам не понравится моя русская озвучка, то вернусь говорить на узбекском. Подпишитесь на канал, смотрите мои другие рецепты. До встречи в следующем видео. А я иду готовить новые рецепты.